На улице летает дрон. В помещении готовимся тоже к съемкам. У нас в одном доме получается 3 прибора. Астов. Печь-камин. Внутри у нас здесь Аита. Печь по-серому. Полностью отделка. Выполнена компанией Печи Горбунова. И на улице, вот ребята летают. У нашего заказчика есть купель. Мы для нее монтировали дымовую систему.